У нас готов еще один камин Доминго с дверками. На дверках такие модные рейки, цвет белая эмаль. На этот раз длина 2,20, высота 80 сантиметров, глубина 35 сантиметров. Дверки открываются от нажатия, нажали, отскочила. Устанавливается огромный очаг 60 дюймов с дровами. Сам очаг не устанавливать некогда. Пакуем камин, отвозим уже покупателю. Но я вам так, своими словами расскажу. Здесь такие вот дрова, как из леса, из огня. Все вот так вот пылает, горит, огонь, искры, дым. Ключ повернул, напор пошел. Майфуна, рава хашельбек, хашельбек. В общем, примерно как здесь. Звоните, пишите, все вам покажем, расскажем.